Резидент Comedy Club Гарик Харламов высмеял певицу Ольгу Бузову и ее песню под названием «Мало половин». Небольшой стишок собственного сочинения в честь Хэллоуина юморист опубликовал у себя в Инстаграм. В шутливой форме Харламов отобразил в своем стихотворении, что Ольга Бузова отправилась на празднование Хэллоуина с пилою, напевая всем известные строки из ее песни. Исполнительница, несмотря на свойственную себе манеру принимать все близко к сердцу, не обиделась на Гарика Харламова, а заявила, что ей понравилась шутка. Подписчики юмориста тоже оценили стихотворение, назвав четверостишье шедевром современного юмора. Некоторые даже пошутили в ответ. «Гарик с топором бежал на Хэллоуин, ведь его достали мало половин», написали поклонники юмориста.